Всем зрителям канала привет! Вот такое сегодня морозное утро. Минус 27. Вот я притащился оттуда. Сегодня не на мотобуксировщике, а своим ходом. Килограмм 50 притащил. И мороз не страшен. Весь в поту. Сегодня буду ловить вот здесь, в этом перешейке между озерами. Ладно, буду расчищать место под палатку. Ставить палатку, печку затоплять. И будет тепло. И не страшен никакой мороз.
Все, место под палатку расчищено. Вот лунку я просверлил, приступил к рыбалке. И 27 градусов мороза, не страшно. Печка топится, стало тепло. Была одна поклевка, но не сумел посечь. Ура! Вот и первая рыба. Окунь. Нормальный такой. Окушок. О. Красавец. Солнце встает. Красота. Ветра нету вообще. Завтрак.
Хорошо, что шведский ледобур. Лед с водой тяжело идет. Нашими ледобурами вообще бы замучился. Поклевывает иногда рыба, но в основном мелочь. На камеру никак не удается поймать. Камера выключена, только тогда рыба поклевывает. О, клюет, клюет. Мелочь. Не может заглотить. Опять клевала.
4 лунки просверлил. Еще попробую одну просверлить. Пришло время обеда. Вкуснотища. Все, надоело мне здесь ловить. Одна мелочь. Но сегодня только кота порадовать. Сейчас сворачиваю палатку. Иду к машине. Если силы еще будут, то схожу на большое озеро. Хоть недалеко от берега.
Ну вот я уже на другом озере, на большом. Попробую еще здесь половить. Фух, палатку в печку оставил в машине. Все, рыбалку я закончил. На большом озере целый час просидел. Даже поклевки не видел. Сегодня праздник. День защитника Отечества. Поздравляю всех с праздником. Надо ехать праздновать. Вот такие озера у нас в Няндамском районе Архангельской области. Не клюет рыба. Поэтому и радуемся окуню в 300 грамм. Всем пора. Всем пока. До скорой встречи.